лежала и дрожишь, бедняжка. Что случилось? Ты кричала? Без тебя так тяжко. Нас учили быть собой и летать. Мы птички. Нас учили быть семьей. Ну очнись, сестричка.
Чудо-зеркало у мага. Пусть посмотрит в отражение. Я колючками, как шпагой одолею. Нет, решение не из лучших. Как узнаем чудо-зеркало, друзья? Новый год успеть спасти бы. Кто узнает его? Я! Чудо-зеркало покажет то, что спрятано в душе. Верю, маг в душе не страшный. Да и вы, доверьтесь мне. Вы обманщица! Исправлюсь. Я все исковеркала. Встреча в чаще. Я управлюсь. Маг заглянет в зеркало. Кто ты? Кто ты? Мое отражение. Гордый профиль, обиженный взгляд и неловкие с виду движения. Это я. Лет 17 назад. Ты узнал? Я узнал, но откуда? Я всегда шел хотеть за тобой. Я забыл о тебе почему-то. А затем выдашь, что такой злой. Я не знаю. Я взрослого вижу, кто не верит в добро наотрез, достал злым плохой. Я обижен. Время лечит, верни сказку в лес. Верни сказку в лес!